Приехал на диагностику чудо-автомобиль. Мотоцикл Harley Davidson Electroglide 96 года. Стучит задняя подвеска. Подозрения были на сайлентблоке заднего маятника. Но дело оказалось немножко не в этом. Были отпущены нижние крепления амортизаторов. И, кстати, давления в амориках тоже не было нифига. Было откручено крепление вот это и вот это тут. Где он тут? Короче, вот этот фиксун был откручен. Вот. Подтянули. Сейчас поедем проверять, долбит, не долбит.